Дорога моя сестричка, хочу привітати тебе з днем народження, побажати тобі всього-всього найкращого, благодаті Божої, волі Божої, благословіння Божого. В повноті я тебе благословляю, за тебе молюся, тебе люблю. Всього-всього тобі найкращого. Я ще тобі подзвоню. Тут Лена тобі також хоче повідомлення вітальні прислати. Дякую, що ти в мене є. Люблю, Все моє поставляю. Приветствую и поздравляю с днем рождения. Ира, я тебя очень хорошо помню и надеюсь, что мы еще встретимся в этой жизни. Ну, на самом деле, мы с тобой тогда очень хорошо пообщались и я тебя запомнила. И Володя тут свой напоминает о тебе. В общем, благослови тебя Бог до всего часа и до всего места. Он помог нам всем мы тебя благословляем. Пусть будет много устройства, много благодати в твоей жизни. Пусть будет все, как ты это устрояешь с Богом. И, и, пусть он тебе помогает. Ну, в общем, приветствую из Глухова, от нашей семьи. Детки наши уже выросли. И тогда были с детьми, да, и ты нам помогала. Уже большие, уже только трое с нами уже.